любимую мамочку и бабушку Кеть Леокадию Брониславовну из города Дятлова. С юбилеем поздравляют дети и внуки. Наша дорогая, любимая, милая мама и бабушка, поздравляем тебя с юбилеем. От всего сердца желаем тебе быть такой же красивой, здоровой и счастливой. Спасибо тебе за заботу, нежность и внимание. Мы тебя очень любим. Очень хочется, чтобы у тебя сбылись все мечты, чтобы дети и внуки радовали, а близкие друзья вносили в жизнь добро, тепло и искренность. Мама наша и бабуля, сегодня в день рождения твой. Тебе желаем мы здоровья, любви и радости с горой. Заботу, ласку нам дарила. Хотим тебе мы пожелать, чтоб знала ты, как ты любима и не хотела унывать. Желаем жить тебе лет 300. Тебя ведь лучше в мире нет. Родная мамочка, бабуля, ты в жизни нашей яркий свет. По-прежнему неизменно уверены в том, что нас примет с любовью и нежностью наша пристань, родительский дом. Родительский дом, начало, начало, и в жизни моей надежный причал. Родительский дом, пускай добрый свет дарит в твоих окнах много лет. Наше детство не кончится, хоть мы взрослыми стали людьми, потому что родителям хочется, чтобы мы оставались детьми. Родительский дом, начало, начало, и в жизни моей надежный причал. Родительский дом, пускай добрый свет горит в твоих окнах много лет. Поклонись до земли своей матери и отцу до земли поклонись. Мы с тобою долгу не оплаченном, свято помни об этом всю жизнь. Родительский дом, начало, начало, ты в жизни моей надежный причал. Родительский дом, пускай добрый свет дарит в твоих окнах много